Я понимаю свою силу. Я понимаю свою силу. Зачем мне принижать себя? Чтобы порадовать ленивых, что они пошустрее меня? Чтобы порадовать унылых, что они веселее меня? Чтобы порадовать спесивых, что они поумнее меня? Я этого не буду делать. Зачем та сила мне дана? Я буду делать то, что должен, куда ведет меня судьба. Спесивых, сонных и ленивых, тех, кто скучны и не видны, может быть, успокою мыслью, люди на свете не равны. Так говорил нам Заратустра, так справедливость говорит. Хватит обманывать друг друга, не всем дано освоить ритм. Не всем дано освоить скорость и математику не всем. Не всем дано стать чемпионом, давайте трезвыми быть все. Ведь я не лезу в космонавты, я понимаю, не смогу. Как не смогу стать и хирургом, но не дано мне, чудаку. Но я ж не пыжусь, не пытаюсь лечить других, как Гиппократ, поначитавшись в интернете, что лечит все отвар из трав. Но почему-то все считают, что разбираются в стихах и разбираются в хард-роке, все меня учат, как играть. Хочу ответить всем и сразу, чтобы услышал весь детсад. Кто разбирается хоть в чем-то, он может это создавать. Я понимаю свою силу и в рок-н-ролле, и в стихах, и на создание своих песен призвание мне дало мандат. Существенно и важно, существенно и важно, позабыв о суете, доктор Волощук СД, с вами говорит стихами, существенно и важно, доктор Волощук СД.